Меня Отца и Сына и Святого Духа. Когда Англия, в общем, в лице своего министра спасла жизнь от расстрела патриарха Тихона, после через год, через два, митрополит Антоний был приглашен в Англию. И, конечно, что хотели англикане, не хотели, чтобы митрополит Антоний, такой всемирный авторитет тогда, теперь, конечно, он не был бы авторитетом, потому что он не был согласен быть патриархом. Но тогда он был всемирный авторитет православной церкви. Они хотели от него получить признание апостольской преемности англиканской церкви. Достаточно важный. Исключительно важный. Можно, знаете, быть по старому стилю, по всякому благочестию, но если нет апостольской преемности, это ничто. И вот, когда митрополит Антоний был прикреплен вообще к стене, фактически, он сказал, мало кто это знает вообще, он сказал замечательную вещь. Он сказал, благочестивые, хорошие люди есть во всяком народе, но благодатные только в православной церкви. Вот. Благочестивые, хорошие люди есть повсюду. Я сам лично бываю иногда у одного индуса, который торгует медными вещами. И там что-то нахожу для церкви. Знаете, какой он вежливый, какой он благочестивый, какой он приличный. Он видит, я принадлежу духовенству. Какому он не понимает, конечно, не важно. Он всегда вместе со мной здоровается. Если говорю ему, что беру у него всякий товар, затем говорю, что я вам пришлю, пожалуйста. Полное доверие. Полное доверие. На большие суммы даже. Я смотрю на него и думаю, Господи, по внешности, по манерам, по всему, он выше многих наших так называемых христиан. Да, благочестивые люди есть повсюду, во всем народе, но благодатные, вот эта разница, что надо понять, что такое благодатный человек и что такое благочестивый. Вот это большая разница. То есть это колоссальная разница. Это вот раздел полный между православием и всем остальным миром. Вот возле мне, братья, что, как надо это понимать, что такое благодатный, что такое благочестивый. Конечно, есть много очень благочестивых людей повсюду, и католической церкви, американской, повсюду. Лично я помню, как я остановился на какой-то станции, у него был бензин, завожу снова машина, не заводится. Хоть человек, значит, не заводится. Приходит ко мне, открыл, вот, и завел. Я ему хотел дать $5. Он говорит, нет. Когда-то я буду в таком положении, и мне помогут тоже. Вот это имя, это трудно, это чудно. Он не православный совершенно, но как он правильно мыслит. Я, за то, что я вам сделал, мне кто-то поможет тоже. Это чудно, но это не значит, что он благодатный, что мы его позволяем прийти к чаше Христовой. Нет. Вот это большая разница. Благодатный и благочестивый. Конечно, бывает, человек рожден просто от хороших родителей. У него хорошие манеры, что такое, но это не значит, что благодатный. Это разница. Это единственная норма колоссальная.